Slow Jiggy, turn me up. Мичелик писал в Телеграм, что у него болит вена. Но он выглядит как гиена. Я не попал в бит, потому что я убил пикаря. Он теперь валяется, выглядит как Лео. Я спиздил у битмаря бит, он меня убил. Этого толпоёба звали Бил. Перед этим покурил гашиш, спалился с наркотиками. Точнее, котиками. Почему я так читаю, будто у меня плохой флоу? Потому что ты ебаный чёрт. Я толпоёба, пойду в ад. И встречу там твоего отца. Почему мы так разгоняемся, будто мы колем? Я прошу без наркотиков в день, я скоро умру. А я тебя похороню. Ты долбоёб, мама, ты с Польши. Я понюхал ты в 10 лет, теперь я упал от шока. Что ли была полиция, у меня был шок. Смог выйти на улицу, когда получил электрошок. У нас как прятал кокаин. Блядь, теперь у меня нога болит. Я продавал наркотики на Бали. За 20 тысяч заскамил мамонта. Говорю, что я глухой инвалид, меня звали Аид. Из-за наркотиков я попаду в ад. Развел чувака на интимке. Этот долбоеб слушал инстасамку. Этот долбоеб похож на самку. В телеграме меня заблокировала Ольга Бузова. У челки выглядели сиськи, будто в виде арбуза. Почему ты начал читать, будто бы болит? В своей квартире я обнаружил дрон. Нашел кота у бабушки, продал его на Авито. Блядь, я на котике. У меня перед этим была в подушке прослушка. Я ебаный долбоеб, хочу трахнуть шлюху. Перед этим заскамил мамонта на уху. Я долбоеб, я продал уху, сделал суп из костей. Теперь я ай болит, теперь у моего друга хуй болит. Животики бульбуль у него выкидыш. Я сел в драп-стиле, всех себе раебаный черт. На светофоре горел красный, я перешел дорогу. Теперь меня ищет милиция. Ой, точнее полиция. Я продал наркотики, сейчас он веселее.